О, привет! Мы на канале Зимикиц. И сегодня у нас будет лаборатория слаймов. Сочащихся слаймов в темноте. Начинаем? Да! Это у нас распаковка. Мое любимое дело. О, там какая-то палочка. О, какой прикольный. Клей слайм. Прикол. Черная какая-то палочка и обычная какая-то палочка. А у меня вот такой активатор. И также есть красители какая-то. И черная палочка. Что-то больше ничего нет. Да. Даже инструкции нет. Да. А вот инструкция. Вот. Ой, тут что-то появилось. Ну это вот эти. Вот тут инструкция есть. Где? Вот. Так, как я начала. Вот, смотри, я поняла. Надо вот это открыть. Открывайся. А не хочешь открыться? Я знаю, вот я вижу тут так, потом так, потом так, потом так. Все. Откройте мне кто-нибудь. Инструкция. В емкость для смешивания налейте клей. Так, пушки сейчас клеим. А думаешь, если не так вкусно, там вернуть? Ну такой. Он вкусный пахнет. Да, очень. Пошел. Процесс идет до конца. Ой, его там много. Много, конечно же. Я не могу его сделать. Давай. Сколько его тут? У тебя более клей какой-то желтый, а более какой-то. Давай, поди. Ну так будет, по-моему, час ведь. Ну все. Я не знаю, ну у меня почти все. Сейчас. Мы выдавили весь клей, и он так вкусно пахнет клубничкой. Ну а дальше у нас добавляем краситель из пакетиков. У меня зеленый. А у меня желтенький. Что такое? Давай. Я тоже боюсь. Может сразу тут? Я тоже хочу. Я руки запачкала. У меня уже руки желтые. Может это носится? Я пошла за ножницами. Добавляем краситель. Пошел краситель. Да. До единой ложечки. Все. Ой, он весь такой, блин, такой прикольный. И, конечно же, перепачкаем мои руки. Да. Так, следующее у нас добавить светящийся порошок из пакетика. Вот это. Берем. Я не знаю. Да, вот так. Светящийся пошел. Все. На всю довела. Смотрите. Так, мы снимаем. Для чего нужно черные палочки? Ну так, теперь берем наши палочки. Это моя, вот твоя. И перемешиваем. Какой он тяжелый. Конечно же, весь краситель остался на стенке. Интересно, что из этого будет? Непонятно. Я первый раз делаю слайм. Сначала мы покупали обычный слайм, который уже готовый, как вот этот. Нам еще наш брат Далир. Господи, вкусно пахнет, такой красивый цвет. И еще, вот когда нам тоже брат Далир, у нас тоже с такими цветами, у меня был желтый, а маленький был зеленый. Ну, знаете, все. Сейчас еще немножко. Как вы думаете? Все? Сейчас дальше. Сейчас. Да, похорошо. Нет, вообще не. Так, ё-моё. Добавить
активатор и снова перемешивать. Активатор. А надо весь тоже перемешивать. О, понюхай. Не, они еще не Да, мне надо. И тут надо добавить активатор. И снова перемешивать. Да. Ну, сразу это скрывать, капать и перемешивать. Ничего не надо. Как это трудно. Да, это очень трудно. Ой. Потому что кое-что как это сделать? Так, а можно было вот так. И пошло. Меняем рукав стало. Ой. Ого, легко. Пошла. Пошел. Мне прям капельку осталось. Один литр. Так, еще. Активатор мы вылили, теперь надо перемешать. Потом мы можем сравнить слайм вот этот или вот этот круче. Мне кажется, вот этот. Такой прикольный. Так пахнет, но еще очень, наверное. Клубникой. Клубничный слайм, да. Так у меня будет лимонный отдел. Мешаем. Мешаем. Как его снять отсюда? Мне кажется, я знаю, для чего эта палочка, чтобы снимать. А, точно. Может. Все, может быть. По-моему, уже все может быть. Мне кажется, уже у меня что-то, что нужно здесь. Теперь берем только залипываю с этим слаймом. А у меня залипывает. А у меня нет. Ой, он липкий. Мне кажется, еще надо перемешать. У меня вообще не будет. А как он липнет? Я не знаю. Положу сюда. Вот это палка точно. Не, а не липнет. А я сейчас еще побольше перемешаю. Теперь надо его взять и мешать в руках. Пока он... Жми, растягивай и катай слайм в руках, пока он не станет более эластичным. Это что такое? Я не могу. Не могу его достать. Иди ко мне. Все, хватит. И куда? У меня отжимается круг. А вот это твое. Ой. Давай мешаем. Ой. Да, потом нам нужно начинать мыть. Мне кажется, еще надо его перемешать. А мне кажется, нет. Это надо кошмарчик. А нет. Что вот такое? Мне кажется, это не везу, а что-то другое. Цепись! Он ко мне приклеился, он меня любит. Это похоже на это на меня. Тоже не меня любит. Ой, пока я там доставала, он от меня убежал. Господи, немножко отлипает. У меня уже отлипает от рука. Я прилип и больше не снимаю. Так ты его мешай. Вот видишь, мешаю. Ты помочь? Все, у меня теперь руки чистые. Только немножко. Так собираем. Ой, он хрустит. Все, у меня ручка чистая. Ура, освободилась. Вот это рука вся эта. Так. О, я уже чувствую. И что ты прижду?
перетыка. Ты, голова. Опс, опс. Пи. Тихо, стоямба, я тебя не отпускала. Оп. Это отойди. О. Я. Так. Вау, вот а куда посмотрим? Можно будет из нее пузыри сделать? Да. Просто вот всегда вот от слайма, если вот вниз его положить трубочку. Нет, это лизуны. Ну, еще слаймы делаются, да. Положить трубочку и, короче, делать. Получается. Офигеть! Ой, ножик собирать. Это клево. Прикольно. Так немножко еще припать. Надо просто их очень. Давай теперь Майю посмотрим. Вдруг мне просто получится. Так, ты пока у меня тут размешивайся. Цветик, дай. Раз, два. Офигеть! Вы видели? Привет всем. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Возьмите вот это. Светлячки, я вас люблю, подписчики. Я вас тоже люблю. Мне кажется, может, эта трубочка была... Нажай. Возьмем вот это и вот это. А потом еще вот это. Оп. Оп. Давай для начала попробуем сделать. Только из моего. Давай. Вот. Ну уже давай ты их наполним. Давай. Нет. Хоп. Давай вниз. Давай теперь зеленый. Вот тут он растянулся. Собираем. Это маленькие линии. Доброе. Так. Вот это сейчас было чудеса. А попробуй свой. Вот это. Блин, лопнул. Я пока что потяжелее держался. Хоппи. А если делать двумя руками? Вот просто мою. Нет, их нет. Привет всем, ребята! Привет! Я вас вижу. Смотрите. Эй! Ой. Все? Нет. Катали. Маленький мальчик. Все. Собрал. Ой, привет. Так. Можно сейчас так сделать? Конечно. Я такое делаю. Какой хрустит. А у меня, послушайте. Прикол. Клево. Так, мне надо надувать этот шарик. Я тоже. Растягиваю. Немножко свернется. Положила. Тут я хотела два шара так делать, так чтобы Можно положила. Можно сейчас мой положить так, вот так, чтобы под конец, когда он будет большой, чтобы не лопнул, а положили его. Давай еще раз. Дай.
Скажи, когда отпускать час, ага? Раз. Ой, упал. И раз, 4, 5, 6, 7. Еще раз. Вау. Отпускай, Миля, отпускай. Смотрите. Вау. Вау. Это можно делать для них домик, для куколок. Клево. Там вот до конца. Яна! Нет, не умешай! Что такое? Ладно, собираем. Хоп. Надо просить папу, чтобы он купил большой заклей ПВА и пену для бритья. Мы сделаем огромный слайм. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео. И всем пока-пока!